Привет, друзья! Сегодня мы поговорим с участниками музыкального проекта «Абсен Стар», который завоевал сердце зрителей нашей республики, с музыкантом Ираклием Джумутья и с очаровательной юной исполнительницей Лолой Колбая. Оба они родом из Галского района. Постараемся подробно рассказать о творческом пути наших героев и, конечно же, о творческих планах. Расскажите немного о себе. Вот с чего начиналось ваше музыкальное увлечение и как вы стали участником музыкального проекта «Абсен Стар»? С раннего детства могу сказать, что музыка является моим лучшим другом, потому что когда моя младшая сестра играла на чамгуре, она подпевала, мне тоже было интересно, я тоже подпевала, и с этого постепенно началось мое увлечение. Потом пела в хоре, участвовала в разных конкурсах в Абхазской государственной филармонии, как «Дружба народов» заняла 2 первых мест, и еще в Абжесхол. Как вы узнали про этот проект, про этот музыкальный Вообще, проект? когда первый раз начался этот проект, это было 10 лет назад, когда мне было 6 лет, я вообще не понимала, что это такое. И когда мне Ираклий позвонил и сказал про «Абсен Стар», я не понимала, что это такое. Но 15 декабря, когда он стартанул, я приняла участие, я перешла кастинг и попала в первый сезон проекта. С музыкой я занимаюсь достаточно давно, с самого детства, с малых лет, как говорится. Также принимал участие во многих музыкальных кружках нашего района. Был участником ансамбля «Самарзакан», нашего ансамбля, под руководством Песика Кубалия, танцевал. Также пел в хоре, когда был маленьким, у своего дяди, то есть художественного руководителя ансамбля «Самарзакан», Песика Джумутья. И с тех пор, как говорится, занимаюсь музыкой. Поступил в Сухумское государственное училище культуры по классу народные инструменты, овладел народными инструментами всеми абхазскими. Также параллельно в те годы, в годы учебы я был в государственном ансамбле, являлся артистом государственного ансамбля танца имени Эдуарда Бебия «Шаратен», принимал участие в государственном оркестре народных инструментов имени Отхара Хунцария под руководством Дениса Аруха. Также мне посчастливилось выступить на одной сцене вместе, то есть быть у нее в группе Ухиблы Мукба. И, в общем, всю жизнь, как говорится, занимаюсь музыкой. Ну, про «Абсен Стар» мне сказал наш замглавы, то, что начинается проект «Абсен Стар», я вообще не знал. И Нарсов Геннадьевич, как говорится, он подтолкнул меня лично. Ну, вот так подошел, сказал, ну, говорит, у Нарсова Геннадьевича друзья вот эти, кто организаторы, то есть продюсеры проекта, вот они ему сказали, и потом Геннадьевич позвонил, сказал, ну, Ираклий, давай, говорит, найди ребят, там пару-три ребят из Галского района, которые могут представить наш район. Ну, вот, естественно, первое, кому я позвонил, сказал, это была Лола и Шахан Сергинова. Они оба, кстати, перешли. И насчет себя я вообще не думал. Но этот Геннадьевич, ну, потому что я по профессии, ну, не певец, и как-то не решался на это. Ну, я думал, сейчас уже некуда, по сравнению со мной, они уже, ну, мне 25 лет, им помоложе, я думал, им уступлю дорогу. Ну, получилось так, что
Нас стояли, Оттолкнули. толкнули, и Геннадьевич об этом просил, и все, ну кто меня знает, и, в общем, чуть-чуть подтолкнули, да, толчок был, и вот я тоже решился, с горя пополам пошел туда. Да. Так что, ну, об этом я не пожалел. Как происходит выбор песни вот в этом проекте? Кто вам выбирает песни? В большинстве случаев наши наставники. Но пока мы обсуждаем этот вопрос вместе, а потом уже с наставниками, но последнее слово всегда остается за ними. И мы в течение этого месяца, значит, каждый месяц у нас был уже концерт, и мы должны были подготовить песни. Вот, мы подготавливали, вкладывали всю себя, вот, и вот так все это происходило. Ну, выбор песни, добавлю к сказанному, что выбор песни всегда зависит от возможностей самого участника, так как в этом проекте есть наставники, которые профессионально знают свое дело, вот они принимают и решение в выборе песни, но они дают нам возможность самим что-то предлагать. И как-то мы предлагаем тоже, и потом это корректируется, как-то свои идеи, и, в общем, Все равно всегда, за наставником. да, за наставником, да, последнее слово. Насколько мы знаем, вы все время играли на музыкальных инструментах, и для нас, как для зрителя, было это неожиданно. Да. Вот какие ваши любимые жанры? Мой любимый жанр, несложно угадать, это народный жанр, это народная музыка, наша, как говорится, которую я пропагандирую всю свою жизнь. Я ее люблю, она во мне вот здесь в душе сидит. Мое внутреннее «я» именно выражается в народном стиле, если можно так выразиться. Рок-музыка и поп-музыка – это три самые, которые я часто пою. Это вот эти Вот три. разницу, видите, я за что сказал? Национальный и вот Да. такой вот Возраст. контраст. Ну да, если я про себя Ну, скажу. это А вот успеваемость, школа, сцена, как вот это происходит все? Вначале я думала, что это будет очень легко, но когда все вот дошло до пика, то потом уже понятно было, что это очень сложно. Но в частности, я с этим справилась. И сцена, и школа очень даже хорошо совмещается. Друзья, как относятся к вашему творчеству, болеют за вас? Конечно, если Здесь бы не мои Хася друзья, как бы болеет уже. Да. Если бы не поддержка моих друзей, моих близких и родных, которые подтолкнули, и, конечно же, мои родители, без них я бы никогда не добилась таких высот, не только я у Апснастар, но и вообще в жизни. Молодец. Вот. И друзья, конечно, у меня нет завистливых друзей, они все хорошо к этому относились, выкладывали меня, писали, поздравляли, и я очень рада, что в жизни есть такие люди, которые вот так вот смотрят на... Положительно на твою Да, профессиональную на успех карьеру, другого да. человека, можно сказать. Каким выступлением готовиться сложнее всего? На абхазском языке, скорее всего, потому что это наша родина, наша республика, и это большая ответственность выступать и петь на абхазском языке. Вот. А так, ко всем выступлениям каждый артист готовится одинаково. Ну, для меня, конечно, удавалось все чуть-чуть посложнее, потому что мой жанр, в котором я выступаю сейчас, показываю свое творчество, это чуть-чуть другой жанр, и он требует больше усилий, потому что ты просто с интернета не скачаешь фонограмму, готовую фонограмму, это надо заново делать все. Ну, мне выбирали такие песни, где нету, вот сейчас ты вбьешь в интернет, этой минусовки не найдешь. Приходилось это все заново делать. Вот. А мне в этом помогал мой друг, руководитель, есть такая группа инструментальная, народная, Апсны-фолк, это Астамур Кварчия. Мой друг, он прекрасный аранжировщик, музыкант, большой профессионал, знающий свое дело. Вот он и я вместе совместно делали, записывали вот это все с нуля, фонограммы. И в этом мне помогал, мы записывали это у Астамура Джопла, есть такой музыкант тоже, у него есть своя собственная студия. И ко всем песням можно сказать, что мне легко, вот так ничего не удавалось, да.
все надо, там и бэки прописать, и инструменты отдельно. Это за один день не сделаешь, это нужен... У нас для подготовки одной песни у нас концерт с месяца к месяцу. То есть это целый месяц да, целый требуется, месяц, чтобы да. вот это все записать? У нас за 4 концерта, то есть за 4 месяца было 4 концерта, то есть в месяц один концерт. Ну, кажется, что один месяц это много да. времени, а это очень мало, когда ты должен вынести готовую продукцию в достаточно хорошем виде, это очень малое время, это требует больших усилий, и спасибо тем людям, которые мне помогли в этом. Вот какой момент выступления был для вас самым запоминающимся? Наверное, финальный концерт, сейчас завершающий первый сезон проекта Absent Star, потому что я пела очень сложную песню, для меня это был толчок, можно сказать, но поддерживала мой педагог, моя наставница, это Ильда Кучуберия, которая вкладывала всю себя, чтобы вот я смогла это сделать, но благодаря ей я это смогла сделать. Я пела всеми известную песню Queen «Show Must Go On», и так как мне 16 лет, было, правда, сложно, но я думаю, что возраст не показатель того, что вот может сам человек, потому что я думаю, что это не то, что максимум, а это середина максимума, что я могу делать, потому что переслушав мое исполнение, я поняла, что я могу больше, вот, чем вот этот максимум. И, наверное, в суперсезоне я это докажу. Вот мне еще интересно, вот недавно слушала твою песню про Владислава на абхазском языке и в национальном вот это. Кто вам подбирает образы? Ну, нам вообще выбирает Лана Амичева. Образы. Вот какой момент выступления был для вас самым запоминающимся? Это было во втором концерте, когда мне моя наставница Ильда Кучуберия, она сказала, что вот ты будешь петь «Чао Белла». «Чао Белла» — это итальянская песня. Да. Я спел ее на 3 языках, там, на русском, на абхазском и на итальянском. Там еще я должен был сыграть на барабане, на аккордеоне, и сверху я должен был станцевать лезгинку, она в конце. Слишком много задач было тогда, и от этого процесса, то, что от волнения я должен вот сейчас вот это все сделать, еще на таком хорошем уровне. У меня когда первый номер как пошел, я был 10-м номером. Вот как начался концерт, допустим, вот первый номер пошел, и у меня, я чувствую, что со мной что-то не так. Переволновался, и уже к моему выходу я померил за 5 минут раньше, то есть до моего выхода, у меня было 150/100 давление. Пульс 110 у меня. Сейчас мне плохо, я себя очень плохо чувствовал. Думаю, сейчас упаду, как мне на сцену выйти и еще сыграть на инструментах, спеть на 3 языках, потом станцевать. Я подумал, что я умру там на сцене, решил, Бог поможет. Подумал и вышел на сцену, вот так 150/100 давление было, я еще станцевал, а если, не знаю, там в кадрах посмотрите, я вот так вот держал пульс. Да, держал и контролировал, чтобы не упасть. Никакие медикаменты, ничего не... Нет, я принимал, конечно, 150 или 200 грамм каптоприла я принял. Молодец. Это доза очень Лошадиная. большая. Лошадиная, можно. Короче, ничего не помогло, а после того, как я выступил, уже все нормально. Когда вышел, уже через 5 минут у меня было все нормально. Через 5 минут все прошло. Алона разговаривает? Да, она слишком много говорит. Я Какие помешал. у вас планы на будущее и каким вы видите себя в музыкальной индустрии лет через 5 или 10? Я хочу стать известной певицей, которая прославляет Абхазию. Я так вижу себя, наверное. Сейчас я что-то вспомнил другое. Ты поняла, наверное, да? Нет. Сольной певцой. Вот это не делайте, пожалуйста. Да. Я выбрал свой творческий путь, это было еще давно, как школу закончил. Выбрал, и это вот процесс, творческий процесс, которым
На данном этапе мне пришлось петь. И я с удовольствием это делаю и буду развиваться, конечно, в своем, это мое дело, это моя жизнь. Я этим живу, как говорится, и музыка это для меня все. Я не знаю, буду петь, буду... В любом случае я буду творчествовать, в любом случае я буду иметь отношение к музыке. Конечно же, есть планы на карьеру певца, как говорится, ну, чуть-чуть в жанре, народном жанре. Я хочу восстановить, то есть не восстановить, а взять старые абхазские песни и придать им свое видение. Вот как ты проводишь свое свободное время? Помимо репетиций, там, выступления, да, записывай. Так, как ни странно, я дома тоже всегда пою. Вот это вот мое дело. Я не представляю свою жизнь без музыки, потому что я думаю, что это заложено у меня в крови с самого детства. Но почему-то я вспомнила то, что вообще с первых лет я танцевала, а не пела. Пела моя сестра, а сейчас все так странно вышло, что моя сестра больше танцует, а я больше пою. Это очень жалко, что у нас нету в городе моря. И поэтому нам приходится ездить там в Сухум, либо в других городах, но не в нашем городе. Я хочу поблагодарить всех продюсеров за такую возможность раскрыть талантов, потому что у нас очень много талантов, которые просто так теряются. У нас в Абхазии это вообще везде. Вот. А сейчас в Абснастаре у нас очень много талантливых ребят, которые раскрыли себя и уже стали покорителями многих сердец, а также публика. Абснастар для меня уже победа, потому что я дошла уже до суперсезона, и для меня это большой толчок. И, конечно же, я хочу поблагодарить своего педагога по вокалу и своего наставника, это Ильда Кучуберя, потому что все то, что она делает, наверное, это невозможно, потому что она вкладывает всю себя, как будто она сама выходит на этот концерт, и вот сама она передает смысл этой песни и смысл наших выступлений, и все, и пообразно, и по артистизму, все-все. Вот. За это всем огромное спасибо, это большой труд, и мы никогда не забудем этот труд наших наставников и продюсеров. Да, все правильно, Вова. Хочется отметить значимость этого проекта. Очень нужный республике проект, который раскрывает таланты, который дает дорогу в будущее для талантливых людей. Спасибо всем организаторам, всем наставникам. Отдельная благодарность моему наставнику. У нас так ирония судьбы, мы к одной наставник, ну, у нас один наставник. Я и до проекта был знаком с Ильей, мы вместе тоже приходилось, я работал над ее песнями тоже. Но так сложилось, что она сейчас мой наставник. С удовольствием с ней очень комфортно работать. Она понимает меня, что я хочу. И, в общем, знает свое дело на хорошем уровне, то есть профессионал своего дела. Спасибо большое тебе, Ильда. Спасибо большое продюсерам этого проекта и всех, кто имеет к этому проекту отношение. Очень значимый и нужный проект. Нана, хочу сказать тебе большое спасибо за вот это интервью во главе вашего директора Тейяжба, за ваше внимание. Спасибо вам большое.